Йоу, это «Ветер свободы», тот самый музыкальный исполнитель, чей трек ты, наверное, слышал в рекомендациях ТикТок. А если я тебе не нравлюсь? У меня сейчас небольшая проблема с дистрибьюцией музыки, поэтому я выложил свой трек на площадку 4Beat, чтобы вы могли его послушать. Поэтому ссылку я оставлю в описании к этому ролику. Спасибо тебе за твои прослушивания. Скоро выйдет небольшая эйпишка.